Иә. Саламатсыз ба, кешірім сұраймын, я жаңа ғана кіріңдер деген. Сізден сұрақтар бар, я жауап беріңіз. Ары отырайын ба? Аха. Я. Сіздің есіміңіз кім болады? Айтсаңыз. Есіміңіз кім болады? Вы государственным языком владеете? Я понимаю, плохо разговариваю. Вы не можете отвечать на казахском, Да, правильно? Да. Я буду отвечать на русском. Почему, я не знаю, в городе Ридер, вот сколько ходим, нам не могут предоставить информацию на государственном языке? Вот ни в Акимате нормально, ни здесь. Думали, к вам придем, вы возглавляете целый отдел, правильно? Образование тем более. Отдел образования. Вы знаете о том, что вы просто обязаны знать казахский язык? Да, мы обучаемся. Всем этим, кто у нас работает, методисты русскоязычные, мы обучаемся. Сейчас мы начинаем с 1 октября обучение заново в Центре языков. А вам не кажется, что вот по совести вам просто надо освободить эту должность и передать, допустим, ей, если она знает? Не думали об этом? Просто по совести. Или ей, наверное. Сіз қазақ тілі білесіз ба? Да, это нереально. Сіз білесіз ба қазақ тілі? Иә. Смотрите, мен сіз, міне қазақ елім, міне, екі адам отыр, міне қазақ тілі біледі, мына кісі білмейді. Адамдар. Вы можете отдать им эту должность? Вы же недостойны занимать эту должность, я считаю. Почему не достаточно? Вы не можете Только казахский то, язык. что я не могу говорить на казахском. Плохо Ну, конечно, это же не один из, не язык, допустим, государства Мексики, или это язык государства Казахстана. Государственный язык, единственный. Я понимаю, к вам придут русскоязычные граждане и что-то у вас попросят. Да, пожалуйста, общайтесь между собой. Никто не запрещает. Но когда к вам приходят граждане Республики Казахстан и обращаются на государственном языке, вы обязаны без переводчика, без никого, вот если вы принимаете граждан, разговаривать на государственном языке. Вы для этого сидите на этой должности. Вам за это государство деньги платит. А государству деньги дают люди, народ из налогов, если вы знаете. Правильно? Мы платим деньги вам. Вот мы вам платим деньги. Вы же согласны? Или не согласны? Народ. Почему вы мне платите? Народ платит вам деньги. Бюджет, Бюджет формируется из налогов, НДС и так далее. Ну как вы занимаете должность? Теперь ладно, казахский язык не знаете. Хорошо, давайте теперь вот вопросы по школе. Да, мы блогеры, я сам с Павлодара приехал. Мое имя Хузейр Диаскайратул, вот Абдугали Адильжан. Мы приехали, он с Алматы, мы приехали для того, чтобы разобраться, что же происходит в городе Ридер. Почему вот такая вот ситуация с школой, с казахским языком обучения, с государственным языком обучения. Единственная школа в страшном состоянии. Детям обещали новую школу, не заселили. Потом теперь ремонт, теперь туда-сюда. Это что такое? Почему нормально не обеспечите нормальную новую школу? Обещали, будет шанарах. Почему им не предоставили? Что за опять вот эти вот начинается? Теперь, пожалуйста, вам слово. Расскажите нам про это все. Ну, хочу вам сказать, что я приступила к обязанностям руководителя отдела образования уже тогда, когда уже школа была построена, уже был сделан устав, уже там был назначен исполняющий обязанности директора. Вот я тогда приступила уже, когда бы школа уже стояла. Уже было построено, уже было наименование, что это будет общеобразовательная средняя школа номер 11. Просто мы ходили в Акимат только что. Акимат говорит, все вопросы, говорит, к отделу образования. Видите, они все говорят, все вопросы отдела образования, это ихняя, как говорится, компетенция в этом вопросе. Почему школа сказочным образом, которая с 2008 года земля выделялась, под строительство школы Шанарах на 600 мест даже постановление есть. Вы все прекрасно знаете. Да, знаю, да. Вот постановление есть, потом бюджет, там деньги выделяются по строительству школы Шанарах. Целевое использование должно быть денег, правильно? Знаете, это государственный бюджет средства идет на школу Шанарах. Идет, и в конце переворачивается, школа уходит в другую сторону. Вот это, как можете вы я объяснить, хочу вам сказать, кто что отдел подписал? образования не строил эту школу. Это строит управление строительства. Нет, управление строительства, извините, Да. строит, а распределяет, какая И школа должна быть? Нет, распределяет не отдел образования, распределяет это совместно управление образования, управление, извините, вот, управление образования и это, наверное, Акимат областной, скорее всего. Я так думаю. Заказчик отдела образования. Управление образования. Да. Не отдел образования, а управление. Да. Мы являемся отделом Чернышова, образования. да, получается? Ну, не Чернышова, я не знаю, кто там на Отдел доме. образования. Она Да. тоже приступила недавно, год Да, чем-то у нее. мы недавно приступили, Да. да.
Хорошо, давайте, какой выход из ситуации? Что сейчас делается? Какая работа ведется в отношении того, что... Сейчас мы Да. провели экспертизу по аварийности школы гимназии Шанарак, где пришло решение, не решение, а уже результат, что нужен локальный ремонт. Это крышу нам нужно поменять, это нам нужно укрепить фундамент и отремонтировать, выровнять стены и полы поменять. Хорошо, сделайте эти вы все работы. Дальше какой план? Но сейчас планируется строительство школы новой на 5-м микрорайоне напротив 11-й новой школы на 300 мест. Сколько займет времени строительство? Ну, как нам говорят, как нам обещают, в течение года. На 300 мест говорите, да? Да. А туда кто будет переезжать? Это Опять я не смешанное могу сделано? сейчас сказать, это все будет решаться. Вот сейчас смотрите, да? Вот ремонт делает этого здания, да, Шанрах, который первый корпус на Победе там и это на Безрукова, да? 6 и Победа 8. Подождите. Нет, там Только. это на Потом, 5-м. смотрите, вы ремонт делаете, сейчас туда деньги вкладываете, кто-то же должен потом учиться там. Да, вот я Вот тоже этот вопрос, видите? Кто будет учиться Кого там? мы туда обратно поселим? В эту аварийную школу. Я не думаю, Да. что она построена 100 лет назад. Да, почти 100 лет назад. Это очень опасно. 38-й год. Мы считаем детей заселять туда. Без разницы, с русским языком Нет, общения, с мы туда казахским. заселять не будем детей, Ага. как бы это даже не планировалось. Вот. Но там будут рассматривать выше наши органы управления образования, что там будет с этими зданиями. Но школы не будет больше. Школа у нас будет. Нет, она не будет. будет, это здание не будет На школой, 2 корпусах правильно? старых. Да, Да. нет, наверное. Да, вот теперь смотрите. Вот, наверное, теперь вы как предлагаете? Вот эти дети с этой школы будут учиться в смешанной, потом через год строится школа, и этих детей с этой смешанной школы им предоставят эту новую школу и сделают ее чисто на казахском языке. Чисто казахская школа новая Да, для нам, детей. как И к сказали. 1 сентябрю эти дети идут в новую школу. Правильно я вас понимаю просто? Я уточняю. Да, вы вот правильно говорите, мы тоже нам сказали в управлении образования, что будет строиться и в Акимате, что будет строиться новая школа на 300 мест. Какая она будет, с государственным школой обучения или смешанной, нам пока не дали. А вы можете принять обращение граждан всей Республики Казахстан? Вот мы блогеры, мы же Мы, фиксируем, наши да, жители, того, да. того, что мы просто требуем, чтобы в городе Ридер была и не одна школа, только с государственным языком обучения. Почему? Потому что у нас, сколько у вас школ только на русском языке обучения? 11, да? 11 школ на На русском. Вот посмотрите, Три давайте смешанных. теперь так. Это же является чистейшей дискриминацией коренного населения, да? Это дискриминация по государственному языку, признаку, что нету ни одной школы вот только с государственным языком обучения. И вот я чувствую просто, что через год, я извиняюсь за такую грубую фразу, будет та же свистопляска, понимаете? Ее сделают опять смешанной, опять то, все и так далее, 5-10. Хотя школа должна, ну, хотя бы одна минимум Думаю, быть с не государственным будет. языком Я думаю, обучения. что будет. Вот. А и то их должно быть более. Подождите, вот смотрите, мне просто интересно. Я понимаю, это вопрос не чисто к вам, да? Да. Это вот вопрос, вот, да, вот сними меня, Адика. Это вообще вопрос вот всему вот, нашему, как сказать правильно, Министерству образования, да? Министерству образования. Почему у нас в стране не идет планомерный переход на школы с государственным языком обучения, да? Ну, я вот просто не вижу причины того, чтобы у нас было... Сколько у нас вообще в Казахстане школ с русским языком обучения, например, да? Около 1500, да? 1500, да. 1500. Государство содержит 1500. Многие из них потом, выпускаясь, уходят, да, на ПМЖ в другие страны, да. Для чего мы содержим кучу столько школ, да? Таблички. Хорошо, я предлагаю, да, то есть мы вот говорим, вот просто от лица народа, да, мы блогеры это все фиксируем и видим. Хорошо, пусть будут русские школы, да, но почему не увеличивается количество казахских школ? Или создаются такие препоны? Принимайте меры. Я считаю, в городе Ридер, ну, блин, как минимум, даже стыдно то сказать, но минимум 5 школ с казахским языком обучения должно быть. И в них не обязательно должны учиться этнические казахи. В них должны учиться и этнические русские, и немцы, и так далее. Вы согласны со мной? Все нации, Да, да. потому что мы один народ Казахстана, и у нас Я нету согласна. никаких автономных республик, где отдельно учатся русских, это для казахов и так далее. Поэтому государство должно увеличивать и наращивать, и перестраивать. Вот, например, на опыте других городов, вот того же Павлодара, где я, да, живу. Раньше была одна только казахская школа, сейчас, вот, например, много только русскоязычных школ стали смешанного типа. То есть первые классы набирают там 3 класса казахские, там 2-3 класса русские, например. Вот к этому надо переход делать.
Я считаю, вы должны двигаться в этом направлении, и в городе Ридер должны все школы стать со временем смешанными, хотя бы, да? Вы согласны со мной? Мы согласны Вот с и вами. все. Да. И это мнение народа. Вы не подумайте, что вот мы пришли, Мы вот, сами, да. Это весь народ об этом говорит. Это очень взбудоражило наше общество. Это что такое происходит, понимаете? В связи даже с последними событиями геополитического характера, да, все мы видим, какой был сепаратизм в Украине и так далее. Это же создает предпосылки к сепаратизму, когда в городе нету школ с госязыком обучения. Вы же тоже согласны в этом, да? Вот вы согласны, это отлично. Нам не нужен Да. сепаратизм. Все, поэтому, в принципе, Знаете, я хочу вам сказать, а вам что я даже желаю, есть- учите казахский, либо освободите должность. Лучше. Вы должны правильно Лучше. понимать, да. Все, это я вам тоже от лица Это нашего даже народа. закреплено в Конституции и законе Да, о госязыке. знаем. Конечно.